Ух, нихуя. Хесус про селфи Брайана Мапса и Каши. 3000 просмотров, почти 4 за 1 час. Че ебать? Господи. Короче, понятно. Я понял, на ком теперь можно хайповать. Нет. Достаточно просто сказать. Брайан Мапс. Бля, я придумал идею. 10 тысяч раз говорю Брайан Мапс. Реально себе. Брайан Мапс, Брайан Мапс, Брайан Мапс, Брайан Мапс, Брайан Мапс. Мистер Бист в свое время на этом и заработал популярность. Он тоже сидел и, по-моему, 10 тысяч раз говорил PewDiePie, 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 PewDiePie. Или что-то другое, короче. Кого-то другого известного называл. И на этом, короче говоря, он набрал много просмотров. Начинай. Брайан Мапс, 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 Брайан
Maps, Brain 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 Maps, Brain
Брайан Мапс, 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 Брайан Мапс. Фу, бля, я в истории. А США, а США, а США, а США. Тут есть человечина и США, а США, а США.